Значит, сейчас мы с Альвиной разыграем драму тяжелейшую, жутко трагичную. Альвина, вы готовы? При этом мы ничего не будем говорить, это такая будет драма без слов. То есть представим себе, что мы с Альвиной два актера, которые вышли на сцену. Да? Альвина вот как-нибудь так стала, а я встал как-нибудь так. Такой, у меня такой персонаж. Уставший от... Как это? Поистершись в постелях, с осторожностью смотришь на дам. Такой. Но еще готовый к романтическому подвигу. Ну, к примеру. И, значит, дальше. Это вот сейчас про вас. То есть вы вышли, как-то встали, да? Теперь надо за кого-нибудь как бы зацепиться. Это у нас по-актерски зацепиться. Понимаете? Да. Вы вот зацепились, молодец. Вот. Значит, мы сейчас... Альбина, да? Альвина, простите. Плохая память на имена, потому что я не думаю. И, значит, я как бы занял свое место, Альвина тоже заняла. Потом мы с Альвиной начинаем переглядываться. Переглядываться, мы как бы смотрим друг на друга. Так, да. И понятно становится всем, что нас друг к другу жутко тянет. Вот, мы какое-то время с Альвиной попереглядываемся. А потом, значит, мы делаем так, мы рывком. Альвина, вы готовы к рывку? Мы рывком как бы бежим друг к другу, сломя голову. И в объятиях друг друга сжимаем. Это ж не пошло? В объятиях нормально же? Если бы я говорил, что под... Альвина решила снять часы, очки, выньте кредитную карточку. Все. Значит, Альвина, мы даже, знаете, как сделаем? Мы сейчас с вами уйдем, потом я скажу, ваш выход, мы с вами выйдем, начнем переглядываться, а потом в объятия. Значит, показываю объятия. Мы стоим там, переглядываемся. Альвина, вы готовы? Сейчас в объятия. Я хорошо сделал, Альвина нет. Альвина, тут очень важно, как бы, знаете, представьте, что я ребенок, муж, который вы и должны, знаете, объятие должно быть такое... Такое вот прямо, да, надо всю страсть вложить в это объятие, да. Сейчас только объятие репетируем. Да, отлично. И голову надо не туда, а сюда. Да. То есть надо обнять меня и ко мне. Вот так. Хорошо. Стоп, объятия. И пошли тонко. Нормально. Все, теперь мы на свое место, я на свое. Мы как бы ушли за кулисы. Спрятались. Спрятались, потом выходим, потом музыка, а потом объятия. Понимаете? Музыка. А сейчас свет погашу. Развлеките их пока. Альвина, при каком свете мы это будем делать? Красный предлагаю. Наша драма. Да? Наша драма. Драма, красный свет. Вот. Что? Неплохо? Нет, это плохая музыка. Надо что-нибудь такое зверское.